с вами Георгий и мой друг Джой. Ну, Серый. Ну да, Серый. Да, теперь я буду представляться Серый, а не Джой, потому что это тупо. Ему задолбалось говорить слово Серый, теперь он будет говорить свое имя. Ну На самом да. деле его зовут Сергей. Все это знают, я рассказал уже подписчикам, но как бы сейчас еще раз и еще раз. У меня нет клавиатуры, поэтому отвечать на ваши вопросы в комментариях письменно я не буду. Я буду отвечать в этом видео. Первый вопрос. В какой ты школе учишься? Что за школа? Вот эта школа, прямо напротив заброшки, в которой я учусь. И школа называется... Как? Ее... СОЖ номер 42, в которой также и учится Георгий. Да. Ладно, в общем, сейчас... Он в пятый, я в третий. Все уже знают. Так вот, сейчас мы находимся уже в заброшенном крематории. Да, ребят, кто не верит. В общем, мне рассказывала историю мама про эту заброшку. Вот, но она категорически не рекомендовала мне ее залезать, в общем. А мы с другом полезем. Посмотри, что здесь написано. Здесь Гилев, Никита. И сатана. Вот, в общем... Да, здесь так написано. Никита, Мим. Ладно, пошли уже. Блин, Мим? Что за фамилия идиотская? Ладно, пошли. В общем, реально страшно. Этот крематорий... Сыкло, я один полезу, сыкло. На тебе огрузку. Нахрен она мне нужна. Так, ладно, ну, в общем, друг мой сыкло побоялся сюда лезть. Так что я здесь проведу всю, ну, как сказать, я уже начал говорить. Все время здесь. Ну, входи, сыкло, давай. Подожди меня. Я не хочу, чтобы мне писали сыкло. Дебил за своего друга не может постоять. Окей, ладно, я врубил на максимальную яркость фонарик. Это у тебя, это у тебя. Это у меня. В общем, вот, смотри, что я сделал. И этот. Гвоздь бил. В общем, у нас есть оружие, вроде какое-то, кое-какое. Да, можно ударить все-таки. Да. В общем, это, я так понимаю, должен быть подвал этого крематория. И это, как бы этот крематорий не достроили по ширине и по этажам. Он должен быть трехэтажный, а построили только подвал. Просто что он старше, чем эта школа. Ну как, да, его начали строить, не знаю, что здесь будет строиться школа. В 1970 году. Ну да, в 70-х годах. Потом из-за непонятных обстоятельств его забросили. Вот, в общем, на этом крематории в подвале, в общем, в котором мы сейчас находимся, я уже снимал видеоролики, но когда Это было днем. Да, днем, а сейчас... Внимание, 7 часов вечера. Сейчас очень темно. Такое ощущение, как будто мы сейчас находимся здесь ночью. Ну, почти ночью. 7 это волшебное число, но для духов это время... Как? Время проявления. Время погулять. Ну как? Они проявляются вечером и ночью, эти духи. Ну, как бы в 7 часов, нет, пик активности духов в 12 часов ночи. А в 7 часов они уже начинают, как бы, ну как, проявляться. Вот, так что уже 7 часов ровно, прям ровно. Вот. В общем, вот. Ветер зимит. Сильно зимит, холодно стало. Холодно прям. Не холодно, блин. Холодно, реально, ты чувствуешь? Да, до этого было тепло. Подожди, откуда здесь ветер? Ведь там, видишь, дырка. Через эту дырку, как бы, блин, сильные потоки ветра. Ну как, это ветер вообще или что? Вот прям резко, ну слишком холодно, как будто мы мокрые стоим. Мне мурашки. Как будто мы мокрые стоим под сплитом. То есть это не могла быть эта дырка. У меня мурашки серые. Я сейчас честно говорю, я не могу вообще. У меня реально Смотри, мурашки. реально мурашки. Видите, у меня здесь пупырышки, это реально мурашки. У меня, блин, я реально дрожу сейчас весь. Хоть мы и только зашли. Так, все, я уже хочу отсюда выйти. Да я тоже, но выпуск надо делать. Что сюда вошел. В общем,
Вроде бы я снимал видос днем для вас про Слендера. Да, тоже я обосрался в переносном смысле, короче. Эти духи, ну, присутствуют днем. Да, нет, днем они не активны, но когда я вызывал днем, когда они приходили, мне тоже становилось не по себе. Но я тогда не знал, что это именно крематорий. Я думал, что это музыкальная школа. Причем тоже заброшенная. Ну что, до этого Вот. школы не было. А мне мама уже сказала, что это крематорий, причем она не шутила. И да, я навел справки об этом здании в интернете, и да, оказалось, это реально крематорий. Как я навел справки? Нашел на Google картах это место, собственно. Здесь Джой написано. Это той. Видишь, тут этого кругляшка нету. Вот. Нашел это место и, собственно, загуглил и навел справки. Это реально крематорий. Вы сами можете убедиться в этом. Вот. Ладно, пойдем в дальние помещения. Здесь также проводились сатанические обряды. Вот. В общем, это здание начали уже... Такой сильный ветер. Ну, серьезно, холод чувствуешь? Да. Через такие До маленькие этого- щели до он не этого может было пройти. тепло, До этого было тепло. Ну, серьезно Говорю говорю. от души, клянусь, вот даже... Да не надо это, Крест, так ты чё? делаю. Не надо, грех будет. Не надо, лучше просто скажи и все. Просто. Реально, уже темнеет, ребят. Серый, Можно спасибо. считать, что... Серый, спасибо, теперь я не пойму... Что ты мне слепляешь? Ладно. Я уже плохо вижу. Все у меня, то, что по центру, у меня становится желтым. Ну, прости, скоро привыкнуть уже глаза, но реально становится темно. И реально не по себе. Ну, сами можете, вот как на камере сейчас, так и в реальности. То есть вот. Видите, уже почти ничего не видно, особенно там. И сегодня последний день до полного ада. Да, до школы. 31 августа. Да. Хоть это здание маленькое, но тут реально ощущается атмосфера, ну как, ужаса, да, ада, я не Страха. знаю. Вот смотри, вот сейчас мы подойдем. Вот смотри, это, я так понимаю, уже свидетельствует о том, что здесь были, ну как, Ну, кстати, вот сатанисты или кто? смотри, вот здесь этот знак, и там этот знак, помнишь? Да, вот там он был. Стой, давай посмотрим. Давай сходим. Вот здесь. Тоже знак. Мы вроде в прошлый раз ходили, но вот раньше было вроде не очень страшно, потому что мы думали, вот он. Мы думали, что это музыкальная школа, но нет. Когда мы узнали, что это крематорий, причем тут проводились сатанические обряды, мы вообще обосрались. Но мы сегодня все-таки пришли в это место. И мне сразу захотелось срать. Да, отличная шутка, просто 5 баллов. Спасибо. Если честно, мне не хочется ходить в такие закрытые комнаты, потому что если кто-то войдет сюда, то мы уже не вылезем. Да. Не дай бог, конечно. Реально, не дай бог. Вот смотри, вот что это. Серый, ты с крестиком? Нет, без. Я тоже без. Я уже целых 2 года без него хожу. Это значит очень плохо. Тихо. Кто кричал? Кто кричал? Или это Нет, мама? пошли отсюда. Вот что это. Фу, блин. Здесь что-то двинулось. Слушай, Ты не шутишь? я не шучу. Как я могу шутить, если у меня мурашки по коже? Вот что это такое? Это что-то горело. Смотрите. Это что? Это зола. Смотри. Вот это, вот видишь, вот эту часть. Ёб твою мать! Валим нахер отсюда, слушай. Давай туда, в тот проход. Блядь. Капец. Что это было? Ты слышал это? Сейчас я вылезу, подожди. Пошли. Сюда. Быстрее. Ты заслышал рядом с нами что-то? Я не знаю, что это было. Стук, большой стук. Быстрее. Давай.
блядь. Давай быстрее. Не упади тут. Быстрее. Бля, ребят. Вы не знаете, как нам сейчас холодно. И не только. Как нам сейчас не по себе. Нет, смотри, сейчас вот мы вышли, и стало сразу реально теплее. Ты ощущаешь никакого ветра? Вообще на улице нету ветра. Смотрите, ни одного движения. Капец, ни одного движения нету кустов. Ни деревьев, ничего. Откуда там холод был такой? Как будто реально под сплитом каким-то. А здесь тепло. Да, реально тепло. Вот сейчас... Еще этот камень какой-то, блин, или что это было? То ли камень со стены упал, то ли кто-то подшутил, я не знаю. Но когда мы выбегали, мы видели, что там никого нету, ни за углом, нигде. Ну, если там в задней части. Ну нет, мы сразу выбежали и посмотрели. Он не мог так быстро убежать или спрятаться. Ладно, ребят, если вам понравилось, ставьте лайк. Подписывайтесь на канал, ребят. Никогда не повторяйте то, что мы сейчас сделали. Пока.